Друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. Ребята, сейчас я нахожусь в поселке Архипа-Осиповка, это у нас Черноморское побережье, гостевой дом «Пчелка». Приехал я сюда проконсультировать хозяйку данного гостевого дома по поводу камина. Попросили меня рассказать, где его установить, как он будет выглядеть по внешнему виду, по его функциональному назначению, да, какой делать приточный канал. Ну, в общем, обо всем этом я должен проконсультировать и покажу вам, как это все выглядит в реальных условиях. Мы находимся в комнате, где проживают Елена и Владимир. И вот в этом углу будет собираться камин. Мангал хотел сказать. Ну, камин, да. И вот Владимир и Елена, скажите, какое вы хотите внешне, из каких материалов предпочитаете, то есть чисто кирпичный, или отделывать вы его будете какими-то материалами? Ну, в общем, в каком стиле примерно вы предпочитаете? Давайте сначала с внешнего вида определимся. С внешнего вида по строению это бетонная конструкция, полностью бетонная конструкция, заложенная кирпичом. Мы хотим с этого всего видеть камин, угловой камин шамотного кирпича. Если у вас есть какие-то другие задумки по камину, просто мы предложение. Если просто мы первый раз сталкиваемся с каминными делами, мы сделали закладную наверху, как видите, тут немножко непорядок на потолку, но это устраняемо, потому что мы делали закладную под вытяжную трубу. И хотим просто, чтобы и вы посоветовали как профессионал, и внесли, как говорится, коррективы к нашей постройке. Можно с шамотного кирпича, можно стандартный какой-то поставить, потом облагородить его и заложить как-то. Ну, естественно, чтобы и вид был, и сидя дома за обеденным столом, можно было наслаждаться камином. Понятно. Елена, ну а вы какой вы предпочитаете? Ну, я мечтаю изразцами отделанный. Обоих послушаем, да, и потом я скажу, как это сделать. Я мечтаю, чтобы он был отделан изразцами, но это, конечно, такая мечта. Не знаю, получится, не получится. Ну, изразцами это что вы имеете в виду? Ну, что-то, изразцы? ну, вот такое, как называется? Керамические, да, плитками, да, керамическими плитками. Да, да, да. Есть, я уже встречал не раз в интернете, делают под заказ даже каждую плитку. И, в принципе, не так и дорого это все выглядит. Это реально осуществимо. Смотрите, давайте я вам сейчас расскажу, как делается камин в двух словах. А потом вы уже подумаете, изразцами это будет все делаться, или же просто кирпичная окладка. Ну, как вы. Ну, если изразцы, это очень домашний будет, такой уютный, теплый камин. Смотрите, также можно сделать, чтобы он частично отапливал помещение, а можно сделать чисто внешний огонь просто будет и все. Ну, камин будет открытого типа, без стекла. Нет, нам нужно, чтобы и отапливался, и чтобы... Ну, вот по отоплению он прям не будет как печка работать. Я понимаю. От огня будет в основном идти, но можно сделать несколько конвекционных отверстий, то есть будет конвекция, будет засасывать снизу с пола холодный воздух, ну или там, если у вас, говорите, теплые полы, то значит не холодный, это теплый воздух будет заходить, он там еще внутри будет нагреваться, и вверху будет выходить уже подогретый воздух. Но чтобы это все заработало, это надо часа 3-4 топить камин, чтобы стенки шамотного кирпича прогрелись. Понятно. Смотрите, топка однозначно делается из огнеупорного кирпича, шамотного. Облицовка будет, если, значит, двух видов. Чисто под расшивку, облицовочный кирпич, либо простой кирпич, забутовочный или там колхозный печной кирпич. Его вы уже будете штукатурить и облицовывать какими-то материалами. Это вот такие вот два варианта. Чистовая кладка или подготовка под изразцы.
У нас предложения были по Мейсону у нас 18-го года. Века. 18 Ну, века. это нам обещали. изразцы. Обещали, в принципе, это все остается в силе. Там нужно было демонтировать и привезти сюда. Ну, вопрос в демонтаже. Дом-подснос. Ну, там красивые вещи такие. Это все эксклюзивная вещь такая. Ну, по деньгам, я не знаю, осилим, не осилим. Но хотелось, конечно, что-то, если получится, какие-то части там, вот это с В таком стиле с просто, Мейсона, да. допустим, низ шамот, допустим, иск-гаситель, плита, и тут с Мейсона что-то собрать такое, чтобы это если получится. Если нет, то изразцы просто такое, чтобы Так, было уютно. я там, понял. или Кто строил, вот, вернее, кто делал изразцы, это первый самый, по-моему, немецкий или кто-то. немецкий, который он первый привез сюда вот эту керамическую плитку. Она вся идет под надписью, под названием. Ну и как бы просто красиво. У меня просто брат занимается антикваром, и он предложил это. Он говорит, там 50 на 50, получится, не получится. Ну, дом под снос просто, и там Да. пока еще Говорит, не все выехали. И говорит, люди. можно, говорит, аккуратно снять это все, говорит, и говорит, переместить к вам. По внешнему виду это можно, смотрите, либо вот камин, допустим, вышел у вас сюда, вот, да, и потом делается вот карниз для красоты. Да, карниз. Потом, либо, если конвекционная система, то надо делать большую такую тумбу, она будет до самого потолка подниматься. Если конвекции там не будет каналов, то ее можно туда к стенке просто дымоход чем-нибудь облицевать и Конвекцию все. хотим сделать, Да. потому что лишнее тепло не бывает. Там можно придушить конвекцию, чтобы все Ну, уходило ясно. в трубу. Ну, это будет как классический камин. Да. Тут самое главное технология тяги, чтобы он у вас не дымил. Да. То есть рассчитать надо будет. У вас, вы не помните, какое сечение дымохода здесь вы оставляли? Там 40 на 40 вырезали. 40 на 40. Ну, 40 это на достаточно, даже с запасом. С запасом, да, делали. И фундамент, ну, здесь плита перекрытия, армирование, все выдержит, Все да? 20 выдержано. сантиметров плита. Тут двойное армирование, тут тоже двойное армирование, вырезанное, Мгм. только вот в этом углу. Ну, я 40 понял. на 40. Здесь можно будет выложить камин, и подвести его в этот проем, выложить кирпичом, выйти наверх. Да. Когда наверх выйдет, сравнять, допустим, с плитой перекрытия и на уголках разгрузить дымоход, чтобы дымоход опирался не на сам камин уже, а частично нагрузку дал на плиту перекрытия. Понятно. То есть половина на уголках будет, половина на самом камине Ну, стоять. да. Ну Так там и будет жестче, закладные да. есть по арматуре, можно будет Ну, каркас- что-то, да, приварить каркас там. сварить. Да. Можно выйти там на это. кирпичную трубу вывести над крышей, там буквально до 2 метров, лишь бы дым уходил в сторону. Ну, понятно. 2-2,5 метра. Или же можно сделать из сэндвича. Сэндвич-трубу Я купить понял. из нержавейки. Ее просто растянуть там, чтобы ветром ее не унесло. Не, если делать уже, мы просто собирались третий этаж делать. Мгм. И тогда, если что, будет у нас труба выходить на третий этаж. Через третий этаж он будет Ну проходить. тогда там, да, Да. кирпичную выложить. Там как её. раз проходит колонна, Мгм. и рядом с колонной прошло. Два варианта есть. Вы, значит, приобретаете проект углового камина, вот по вашим размерам будет все сделано, и собираете его сами. Либо нанимаете кого-то, кто сделает вам камин без проекта, либо же по этому проекту. В принципе, проекты очень доступны, все кирпичи настоящие, то есть вы распечатываете порядовка, там все кирпичи, вот какие они есть, вы также их здесь разложили, посмотрели, как второй лежит ряд, разложили, раз смотрите, там уже пошел огнеупорный кирпич, положили огнеупорный кирпич, ну и так вы соберете всю конструкцию. Понятно. Для этого всего что требуется? Какой-то фундамент под нее или можно прямо на Можете, существующий? Там смотрите. внизу теплый пол. Мгм. Прям трубы вот так здесь в углу. Но вот по технологии как бы не рекомендуется ложить, ну вообще на теплый пол нельзя ложить. Ну, там 7 сантиметров бетона.
над трубами, а потом еще кафель. Да. Это как, понимаете, торт с кремом, да? А вверху железная плита, и вы будете на эту плиту ложить. А крем-то не выдержит, понимаете? У вас конструкция, здесь вес какой будет тут. Ну, тогда ваше предложение. Тут, значит, однозначно это надо убирать. Тут даже если кафель лежит, просто кафель уже надо выдалбливать и до самой плиты. То есть вам здесь надо вот так будет очерчивать, вырезать, теплые полы, значит, отключать, перепаивать трубки там. То есть очищать до самой плиты, чтобы плита была в чистом виде плита. И только тогда начинать приступать к сборке камина. Иначе вы соберете вот так, и потом начнутся у вас проблемы. Вы все будете разбирать. Это не просто там прихоть, это уже факты, проверенные из практики. Даже вот просто стяжки, знаете, там керамзит бывает, насыпят, а сверху стяжка идет бетон. И тоже бывает лопается. Оно вроде стоит, но в какой-то момент лопается. Ну, дает просадку. Да, и если начнет рвать, то и порвет и трубки, и все у вас. И тогда вот будет катастрофа. То есть эти мероприятия вам надо будет сделать обязательно. Ясно. Ну, по часам я так не могу сказать, но вот если работать каждый день с 8 до 6, да, то это где-то дней 15-20 рабочих уйдет на вот эту всю конструкцию, сборку. Вот. Если кто-то медленнее, кто-то быстрее работает. Ну, вот так примерно 2-3 недели, вот, до месяца. Еще, значит, здесь надо будет резать кирпичи. Это тоже пыльная работа, значит, надо будет где-то внизу или там вот аж на улицу выходить, ну, чтобы пыль не летела. Вот, там наготовил все, как надо поотрезать, пошел там нарезал их, пришел здесь собрал. По материалу где-то около, ну, навскидку так где-то от больше 500 кирпичей надо будет на облицовку, 500-600, ну, это каждый проект индивидуально. И огнеупорных где-то кирпичей 150 пойдет. Вот, огнеупорный кирпич в районе 50 рублей стоит. Вот. Ну и смесь, там все это, я вам все распишу, все сколько чего надо будет. Понятно. А по стоимости сколько это примерно работа? Ну, стоит? если работа, то это тоже все мастера по-разному. Ну, где-то в районе, вот средняя цена где-то 50 тысяч будет только работа стоить. Ясно. То есть кто-то может до этой цены сработать, кто-то может даже больше, там 70 бывает. Бывает и 80 цены называют просто на камин. Ну, примерно средняя цена 50. Это Если в вам готовом вообще виде, с подиума, со всеми все, делами. И только это- без изразцов. Ну да. Огнеупорная топка и фасад с трубой. Все. Зажигаете, и он работает у вас. Бывают такие, что приходят и говорят, за 10 тысяч сделаем. Таких не надо брать. Они просто не знают, что там внутри надо делать. Они смотрят вот так, коробочка с трубой, думают, и я так же сделаю. А технологии нету. То есть работают без технологии. Технология, смотрите, если отапливается, то надо будет конвекцию делать. Это вообще очень сложная технология для них. Они даже об этом и не знают. Они же не учатся. Они как учатся? Им говорят, сможешь сделать? Он сможет. Говорит, да, я смогу, лишь бы денег заработать. И начинает учиться вот именно на вашем объекте. А потом начинают говорить, да, это погода плохая, когда дымит, это плохая погода, это значит он еще не просох, там еще. Здесь надо будет делать приточный канал обязательно, чтобы он автономно работал. С этим тоже многие сталкиваются. Приточка, в смысле, с этого помещения достаточно? будет? Нет, с улицы надо С будет улицы. делать. Ну, если или с этой стороны, или с этой стороны. понятно. Прям в камин, чтобы он сам себе Понятно. поставлял воздух, чтобы он не выкачивал с помещения. А приточка, она вниз будет опускаться? Просто в стенке вот так Просто дырку. стенки дырка? И с улицы, да. Решеточку Я туда, понял. и все. Эта приточка делается для того, чтобы давление улицы и помещения было одинаковое. Вот. Многие думают, что он высосет воздух, и все, кислорода не будет, огонь не будет гореть. Это не совсем правильно. То есть ему нужно давление одинаковое, чтобы было, как на улице,
так и здесь. Если возникает разница в воздухе, давление здесь меняется с улицы, то он начинает через трубу выравнивать давление вот это. И начинает дымить он. Купить стационарный угловой камин, Ну, чугунные вот эти продают, которые со чугунный, стеклом. то, что продают, облагородить его кирпичом, поставить его на подиум, тогда уже будет, не будет необходимости, я так думаю, пол. Да, смотри, Владимир, если чугунную топку купить, сейчас очень рынок в этом продвинулся. Есть итальянские топки, французские и немецкие, и английские. Они есть и подвесные. Да, там чугунные. Они, конечно, очень легкие по сравнению с кирпичными, в монтаже вообще простые. Вам, может, даже ничего не надо будет выкладывать здесь. Ну, может, пару рядов там выложить черновой кирпич. Вы его ставите, трубу вот такую вот, там, 100-ку, 120-ю сюда выставили на улицу. Потом берете гипсокартон или вербикулитовые плиты. Делаете фасад, какой вам надо. Какой внешне вы хотите. Делаете каркас, ну как гипсокартон ставят. Поставили все, облагородили, сделали тоже конвекцию, там все это будет тоже, есть инструкции, делайте решетки в этом же гипсокартоне. Ну лучше вербикулит брать, он пожестче, или ЦСП там вообще. И наверху. И все, вообще ничего не надо, не раздалбывать, ничего совершенно. И установку вы можете самостоятельно сделать. Да, тем более у вас здесь кровли нету как такового, там пожаробезопасности, бетон выдерживает 700 градусов температуру. Вы вот эту трубу, когда будете проходить, еще дополнительно там базальтовым листом обмотаете, и все. Можете даже всю трубу вот эту обмотать или сэндвич купить. Да. А если будет конвекция, то можно наоборот даже ее там оставить. Здесь стены как-то экран сделать такой, чтобы и тепло будет от этой трубы тоже Ну, циркулировать. я думаю, это будет проще и менее энергозатратнее. Единственное, что вы будете смотреть на этот камин как на аквариум. У вас не будет контакта с огнем. Это будет мертвый камин. Тоже правильно. Это вот единственное отличие. Плюсов много, но вот огонь будет искусственный у вас. Вы его будете видеть, он будет там внутри настоящий. И тепло будет не от огня, а от стекла. То есть, если у вас это не напрягает, это вот самый идеальный вариант. Многие на него соглашаются. Вы, в общем, все эти, я вас информацией загрузил. Вы теперь все думаете, взвешиваете. Ну, в принципе, чугунная топка, да. Если вот эти все заморочки тут, то они очень упрощают это все. Тем более есть разных размеров там большие. Если звук там не слышно, то есть даже динамики, которые имитируют потрескивание дров. Да. Бывает такая топка, что не слышно, как там дрова трещат. А в настоящем камине можно мясо жарить? Конечно. Это же камина-мангал. Понимаете, чугунная топка это вот Чем так вот. отличается камин от камина мангала? В камине ровный под, площадка ровная. И нет никаких приспособлений для того, чтобы разместить шампур. Камина-мангал, есть небольшое углубление. И дополнительные железо устанавливаются, уголки там или какие-то приспособления, чтобы на них ставить прутья, и можно было жарить шашлык. Вот и все. Это вот именно моя технология, которую я разработал. А так, в принципе, настоящий мангал кирпичный отличается тем, что там делают ямку, ну, для углей вообще полностью. Ну, такой камин, он некрасиво будет. Поэтому камин делают с ровным дном. Кто-то там колосники делает, но это устаревшая технология, подовая конструкция. Вот костер горит, без всякого колосника, там ничего нету, сразу вот все работает. Я говорю, вот чугунная топка, это вот так, как в окно смотрите, там костер горит. Вы об этом тоже подумайте. Ну, ваша технология камина мангал мне нравится. Потому Ну, что мы мясоеды да. и... Сейчас многие, почти все, кто делают камины, они все мясо жарят, шашлыки. Мы, конечно, не хотим, чтобы все было обжирано как-то аккуратно, там по 2-3 кусочка там. Ну, вы ж, вот эта часть, где камин будет, кафелем обложите и все. Покапал там жир, вы его вытерли.
Понимаете, огонь, чистый источник огня, это же наш исток. И когда ты напрямую с ним общаешься, это тебя омолаживает, будем так говорить, наполняет энергией. И энергией чистой, потому что этот огонь, он так же как вода, которая прошла цикл замерзания, да и оттаивания, а огонь он всегда есть, сразу он чистый. И мы вот на даче, когда лежим на диване, у нас камин, говорит, ты такой релакс испытываешь именно от открытой топки. Просто это ни за какие деньги не купишь. Не, камин, когда заходишь и видишь либо вот эта чугунная топка, да, я еще ни разу не видел, чтобы у людей был такой восторг щенячий, там, да, ну, писк такой, ай, у вас камин там. А когда заходит человек и видит настоящий камин, вот тут уже, да, это ты зашел, у человека есть камин. То есть это тоже моменты вы взвешиваете, в общем, думайте. А я пока за это время проект подготовлю. Я думаю, нам в любом случае нужен будет с открытым огнем. Как говорится, эта вещь делается не на один день. Давно об этом мечтаю, Вещь конечно. делается для того, чтобы получать удовольствие от огня и где-то какое-то для желудка. Да. Даже можно поставить там вверху подвесы, штангу вешать, и в маленьком котелке там что-то, чай, допустим, с травами заварить. Если вы хотите, вообще лучше всего ставить котел на треножку. Сварить кольцо, Ну, три ножки и прям в костер поставить. И удобнее пользоваться будет. Потому что когда он висит на цепочке, он там болтается вот так и Так мы становится. скоро к русской печке перейдем. Может, здесь русскую печку на заваленку. и Камин, да, смотрим. он будет там и шашлыки жарить, и все. Вы даже можете приспособить его, что-то прикоптить там запросто. Это мы любим тоже. Да, и тяга будет здесь хорошая. То есть там моя технология позволяет добиться тяги именно там, где у всех дымит камин. То есть вверху перекрытие, засасывается воздух. Так что это супер. Ясно. Ждем от вас проекта. Да. Уважаемые подписчики канала «Пламя», мы тоже являемся подписчиками этого канала и приглашаем вас в наш гостевой дом «Пчелка» в Архипово-Осиповке. Звоните по этому номеру телефона, назовите кодовое слово «Пламя» и будет скидка. Просим, Милости просим в наш гостевой дом. Спасибо за консультацию, Олег. Наш гостевой дом будет раз видеть вас в образе гостей. Как вы увидели, у нас в номерах везде есть телевизор, холодильник, Wi-Fi, удобства все, кондиционеры, все удобства, ну, душ, туалет, туалетные принадлежности и Бассейн, парковка. Бассейн, парковка, ну, пока у нас простые мангалы без вашей помощи, ну, я думаю, все это поправимо. Люди у нас приезжают практически круглый год, кому-то в горы, кому-то просто в лес, кому-то на водопады съездить. У нас простая машина Нива, которая везде проходит. Довезем, доставим. Ко всем относимся с уважением. С радостью. С радостью Принимаем гостей в нашем принимаем. гостевом доме. В Архипке много что можно посмотреть, и музеи, и можно на море погулять, очень красивая набережная. У нас Ну, я кухня думаю, хорошо приезжайте, будем рады обустроена. видеть. Да. Здесь музей космонавтики, несколько санаториев, можно просто сходить за грибами, можно просто побродить по лесу, просто походить по набережной в зимнее время, в летнее время, скоротать свой отдых. Да, спасибо большое. Спасибо, Олег, ждем гостей и Да. вас приглашаем к нам. У нас отдохнуть, будем рады. Спасибо большое за приглашение. Ну, друзья, давайте я в следующем ролике покажу вам про гостевой дом «Пчелка». Все, что есть, всю инфраструктуру, покажем море какое, как вообще я здесь отдыхаю, чем нас здесь кормят, какие виды. Ну, в общем, это следующий ролик. Смотрите, не пропустите на моем канале выход ролика и вот воспользуйтесь предложением Владимира и Елены, звоните, говорите канал «Пламя», и вам обязательно дадут скидку, что вас всегда здесь ждут, всегда вам будут рады, накормят, напоят, все здесь
Вот так вот, все классно. Всем пока. Всем пока. Давай. Пока-пока. Ну, вот так. Не, конечно. Молодец, кому говорю.